ехать. Всем привет, ребята, с вами Глеб, и вы на моем канале, где Глеб Диско. Ну, это долгожданная та самая часть отеля, третья часть. Это, конечно, на этом канале, на Глеб Глебовича уже не буду снимать, потому что, ну, меня пропал. Ладно, ребят, все. Приехал в отель. О, дверь поменяли. Здорово. Вот звоночек, что ли? Здравствуйте. Здравствуйте. Привет, Глеб, что тебя так долго не было? То у меня дела просто были очень долго. Ой, звонят, подождите. Блин, не могу в сумке найти телефон. Ай. Ну, просто отвечу. Прием. Я все, мне не мешать. Понятно? Я на отдыхе. Давайте. Все. А мой что? Номер-то работает? Конечно. Спасибо. Вы же его никому не отдали? Нет, мы там только ремонт сделали. Хорошо. Так. Посмотрим, что мы там за ремонт набабахали. Ух, нифига себе. Да, и что делает этот? Как они сюда его запихли? Да. А ноут где? У себя посмотрю ноут. Всё. Блин. Жалко, что стул убрали. Ладно, пойду спершу стул. О, всё. Тут мы дверь. Кстати, ну что-то... Где эта дверь? Штука такая, не помню, как она называется. Блин. А это что за дверь? Ой. Так. Ну чего? Камера? Вот поставить камеру. Первая сюда. Вторая пусть. Вот. Стоит на стойке, что будет. Смотри, не тудик. Ладно, видимо, буду на улицу ходить. Так, третья. Что мне засыпают? Где все засыпают? Ладно. Последняя камера. Где-то у нас. Я знаю где. Можно эту камеру поставить? Просто я тут увидел.
Да, так будет, конечно. Хорошо. Ну, чтобы это, следить, чтобы никого не было. Ага. Все поставить. Что раковину поставлю? Так. Так, пристановка сделана. Так, будем смотреть. У косынка. Так. О, как голова болит. Надо посетить в ноутбуке. Как спать хочу. Десять минут. Так. Все, я открыл. Ха-ха-ха-ха. Так, открываем. Залазим. Опа. Так, аккуратнее, он тут спит. Так, опа-на. Так, надо камеру. Пойти нафиг. Так. О, только прямо в ванну. Что-то сумку нет. Он.
Ладно. Ну что, дверь открытая? Я на замок закрывал. Я кнопку. Только кто через дверь заходил, если... Наверное, через окно. Я забыла кнопку закрыть. Он на через дверь зашел. Кстати, а где мой ключ-карта? Наверное, у них. Ой, что-то камера делает. Где мой ноутбук? Так. А это что, пока бы спит? Что они тут делают? Ей пока. Так, сюда пока положу. Камеры. Так, ну почему здесь сам монитор камеры и тут были камеры. Так, что здесь не так? Посмотрю-ка, что происходит. Машина. Здравствуйте. А вы не видели, где моя машина? Да, Сашок брал машину, хотел тебя спросить, и он зашел к тебе, и ты спал. И он хотел, кстати, он говорит, что у тебя окно было открыто. Да, точно. Какой-то человек в бане спит. Вот он шел. А я думал, что это за человек? А это просто мой соседушка. Да? Кстати, твоя машина за домом стоит. О. А ключи у вас? Да, у меня. Ты можешь мне покататься. Ну, сколько хочешь кататься. Спасибо. Так. Не понял. Так, вот машина. А она тут что делает? Это машина. Замок тоже Господи, почему она так делает? Да, песня прикольная. Кто мне там? Да, прием, я тут. Тебе сейчас приедут. Кто приедет? О, уже не важно, они отказались. Так, понятно. Ну смотри, если что, у меня номер. Блин, я уже не помню. Не помню. В каком видео уже говорил? В каком видео? У меня номер. Я не говорил. Прием, ты тут?
я тут. А, номер 13, люкс. А, не эконом. У меня номер 13, люкс, а не эконом. Верхняя, второй этаж. Справа самая первая комната. Хорошо. Ты... Кстати, потерялась. Посмотрим, что там. Так, а стул где? Вот. Дедушка. А ну, Фред, на, получай. Так, это взять, идти куда-нибудь нести. Я не знаю куда. Что ты делаешь? Нет. Блин, надо. Сделать там. Приколить заново эту штуку. Так на петельки поставь, надо сделать. Вроде все. Тут чуть поправить. Так, все. Пиф, паф, пуф, пиф. Так. Спидран. Так, спидран. Тихо делали. А что камера, что такая большая? А, у меня просто линза. Опа. Видно все окей. Фух. Может там стул? Так. О, а что из машины делают? Пойдет. Кто-то думает, что поставить вниз. О, идеально. Так что, ё-моё. Нормально, удобно. Так. Тут у них будет как сувенир лежать. Ну, в смысле, как у меня тут будет лежать. Сувенир. Так.